Больно высоко падать-то. Лучше, чем на картине. Я до сих пор не могу разобраться и точно понять, почему я поступил в мореходку. Ведь родился я далеко от моря, во Фрунзе. Моряком в семье никогда не было. И я о море ничего и не слышал, и не видел, можно сказать. Захотелось чего-то необычного, ну вот и поступил. А в Мурманск приехали, там стоят такие большие, красивые корабли. Все это так завлекает. А сейчас отучились уже целый год. Экзамены сданы, и перед нами практика. Первая в жизни, да еще на паруснике, да еще на самом большом в мире. Это просто чудесно. Мне кажется, сильно нам повезло в этом. Такое может быть только раз в жизни. Когда мы еще летели в самолете, так, у нас даже ребята объявили приз тому, кто сам первый увидит этот седок. И все мы в иллюминаторы так смотрели, глазели, но так и не смогли увидеть его никак. Потом, когда ехали, подъезжали уже к этому вокзалу, мы увидели у причала этот барк огромный, с парусами, с этими мачтами. И уже все разом крикнули «вот он». И у всех было такое какое-то непонятное настроение. Все смотрели на него, глаза были широко раскрыты, так интересно. Но сейчас мы еще никуда не идем. Только узлы вяжем да развязываем, вяжем да развязываем. И боцмана слушаем. Ничего не понять. Названий столько всяких. Аврал играется, постановка парусов. То есть независимо от вах, обеды или что-то, если коснется тот шквал резкий, и по авралу все в своей мачте. И вот так у нас дальше вот идет, значит, верхний марсель идет, вот его гидов, опять 4 гордини его. Потом нижний брамзель, металлический нагель, значит, это гидов его, вот он. А потом уже не 4, а уже идет 2. Самое главное, все гидовы крепятся на металлические нагеля, потому что они самые большие нагрузки несут. Все это вы должны знать, еще это только прямые паруса, еще и косые паруса. Первый подъем на мачты. Это было что-то такое непостижимое. Забраться на эту высоту и увидеть оттуда судно. Прекрасно. Страх-то у нас, конечно, был, но этот страх перебитый интересом. Как оно там на высоте? Первое время, конечно, руки дрожат, ноги дрожат, в коленках трясется все. Кровь леденеет в жилах. Постепенно, с первым шагом забираешься и чувствуешь, что ты не боишься, оказывается, этой высоты. Успокаиваешься этим. Когда забрался на марсовую площадку, после этого хотелось еще выше забраться. Но уж когда в конце концов забираешься на этот бомб-рей, покоряешь его, тут уж предел нашей радости наступает. А оттуда, конечно, панорама открывается великолепная. Под тобой судно такое маленькое становится, кругом море и высота огромная. Остался берег туманной дали, чайки летят нам вслед. Когда-то парусные корабли, когда-то парусные корабли людям открыли свет. Когда-то парусные корабли, когда-то парусные корабли людям открыли свет. Какими морями мы будем ходить, но нет неизведанных стран. До нас уже все успели открыть, до нас уже все успели открыть Беринг и Магеллан. До нас уже все успели открыть, до нас уже все успели открыть Беринг и Магеллан. Парусный аврал, парусный аврал, парусный аврал. Все наверх, паруса отдавать. Верхние марсели ставить. Рез! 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 Крепи, генерал! На братцы, на правую! Пошел правые братцы!
Штаксель поднять. Руль 20 вправо. Отводи. Еще. Стоп. Руль прямо. Есть так держать. Есть 10 вправо. И 5 градусов. Еще. Есть 20. Еще там. Шестнадцать. Еще. Стоп. Руль 20 градусов вправо. Даже представить-то трудно, какой крен бывает, когда судно идет под парусом. И не как-нибудь там качнуло, вывернуло, а постоянно, до 13 градусов. Ходить-то по палубе трудно. Мы уже стояли на руле, управляли судном. Такой махиной управлять, это сразу, это страшно и серьезно по первому разу казалось. Да. Когда этот штурвал вращает несколько человек, и под этим действием судно поворачивается, чувствуешь себя хозяином каким-то, что это твое детище. Беда идет по пятам, вода и ветер сегодня злы, и зол как черт капитан. Пусть волны след разевают рты, пусть тонет парус тугой, о них навек позабудешь ты, когда придем мы домой. Что я раньше-то знал о Дании? Только что написано в энциклопедии, что население 5 миллионов, королевство, королева есть Маргарет 2, флот большой, русалка из сказки Андерсона, достойный оловянный солдатик. И даже наш знаменитый Беринг 300 лет назад родился в Дании. И все это у нас впереди. А как встречали в Дании? Это ж не рассказать, это видеть надо. Никогда б не подумал. Тысячные толпы стоят. И все так хотят попасть на наш седок. Здорово. Come up to the place. Well, now you can see the helm, and you may see all the names of our vessel which are printed around the copper circle. You can take pictures if you like. I see you have cameras, you can take pictures if you like. While I shall tell you the main particulars of our vessel. Our vessel has the follows particulars.
А встреча с Бистровым. Это знаменитейший художник, его во всем мире знают. Слышал я о нем раньше, а вот теперь пришлось лично познакомиться. Я шкаленал. Нет, там есть. Голубь мира, прекрасно. Спасибо. Нет, Полна коробушка, здесь несите цыпача. Пожалей, душа, зазнобушка, молодецкого дрища. Пожалей, душа, зазнобушка, молодецкого дрища. Выйду, брошу высокую, там до ночи простаю. Там завижу черноокую, все товары разложу. Там завижу черноокую, все товары разложу. Фильмы садуя малые, не торгуйся, не скупись. Оставляй там губки алые. Чудесная страна Дания. Маленькая, уютная, красивая. Но все города одинаковые. И все перемешалось. Не то, что у нас. Мурманск или вот Фрунзе. Все такое разное. И домой вдруг так потянуло. Так захотелось увидеть свой родной берег. Сначала тяжело было, а сейчас мне даже кажется, что я полюбил эту размеренную жизнь на корабле. Вахты, наряды, авралы. Они идут один за другим, как волны за кормой. Матросы говорят, что к этому так привыкнешь, что потом на земле жить трудно. В море тянет. А сами в календаре дни вычеркивают. Считают, сколько их до конца рейса осталось. А я об этом, наверное, только на земле узнаю. Тянет меня в море или не тянет. Парусный Урал! Парусный Урал! Парусный Урал! Пошел все наверх! Паруса крепить! Движение, да? Мы раньше знали только из книг, что значит морской шквал. И мы открываем, как мир велик, и мы открываем, как мир велик, и как человек мал. И мы открываем, как мир велик, и мы открываем, как мир велик, и как человек мал. Мы посмотрели грот высок и одолели страх. Мы открываем, как труден поход, мы открываем, как труден поход под ветром на парусах. Мы открываем, как труден поход, мы открываем, как труден поход под ветром на парусах. Я еще не знаю, чему я здесь научился, на Седове.
Иногда мне кажется, что я уже все умею, а чаще, что совсем ничего не умею. Но здесь я понял, что такое моряк. Раньше моряки на годы в море уходили, земли новые открывали. Это было тяжелее, чем в космос летать. Ни связи, ничего, кроме парусов, ветра и неизвестности. И что-то еще от этого в моряках осталось, должно остаться. Я так думаю, в этом и есть наша профессия. Можно даже сказать теперь, моя профессия. Нарум 127. Есть, Нарум 127! Здесь справа. Есть, Нарум 90! 10 раз справа. Господи, Боже мой, за что тебя бабы любят? За что? Игорь, Парусный аврал! не бросай меня. Парусный аврал! Парусный аврал! Не бросай меня. Не бросай меня. Ты же не знаешь, как тяжело, когда бросаешь. Все наверх! Какими морями мы будем ходить, что ждет нас в далеком краю? Мы в море уходим, чтобы открыть, мы в море уходим, чтобы открыть морскую судьбу свою. Мы в море уходим, чтобы открыть, мы в море уходим, чтобы открыть морскую судьбу свою. Мы открываем, что в наших руках ветры, моря, корабли. Каждый откроет себе моряка, каждый откроет себе моряка, оставив берег вдали. Каждый откроет себе моряка, каждый откроет себе моряка, оставив берег вдали. Может быть, через много лет, когда я уже буду стоять на капитанском мостике, мы встретим паруса Седова. Он будет идти по курсу навстречу нам, и мы уступим ему дорогу. Ведь и в 21 веке все суда во всем мире будут всегда уступать дорогу паруснику.